Пригородный район, полукольцом охватывающий Владикавказ, был присоединен к Северной Осетии после депортации ингушей в 1944 году. После разоблачения культа личности в 1956-м ингуши стали массово возвращаться в места исторического проживания, вступая при этом в конфликты с осетинами, занявшими их дома. В 80-х вспыхнули волнения среди осетин, требовавших выселения ингушей за пределы района. 1933 год. Административный центр Ингушетии Владикавказ передан Северной Осетии. 1944 год. Депортация ингушей и чеченцев. В апреле 1957 года ингуши начали массовое возвращение из Казахстана на родину. В 1991 году был принят закон о репрессированных народах, выполнить который оказалось практически невозможным. Из-за введенного руководством Северной Осетии ограничения прописки граждан ингушской национальности в пригородном районе города Владикавказ. Этот район с 1944 года был заселен осетинами. В 1990 году во Владикавказе появляются листовки с призывами к войне следующего содержания. Осетия без ингушей. В октябре 1992-го спорная территория стала поводом для развязывания настоящей войны. 30 октября в ингушские поселки нагрянули вооруженные банды из Южной Осетии. 2 ноября они пришли в Тарск. Обстрелами было уничтожено 13 ингушских сел пригородного района. Около 30 тысяч ингушей были депортированы из Северной Осетии. Но больнее всего оказалась интерпретация конфликта средствами массовой информации. 31 октября 1992 года на Совете Безопасности секретарь Юрий Скоков принимает решение обязать Министерство печати и информации, Всероссийскую государственную телерадиокомпанию и Первый канал Останкино Егор Яковлев принять меры по недопущению в средствах массовой информации, в телерадиовещании, любых сообщений. По сути дела, это означало введение жесткой цензуры. Все подчинились, кроме Егора Яковлева. Он был снят со своей должности. Тогда удивляюсь одностороннему подходу и освещению этого конфликта. Все идет то, что здесь какие-то ингушские войска, ингушские боевики и какие-то чуть ли не бронеобъекты в большом количестве со стороны Ингушетии. Вот так, как преподносят, это все несправедливо и неверно. 1992 год. Северная Осетия формирует вооруженные отряды, состоящие из дивизии Дон, курсантов военных училищ, осетинского ОМОНа, гвардейцев, 2 десантных полков, а также из Южной Осетии в Владикавказ прибывают 500 добровольцев. Они хорошо вооружены. Общая численность осетинских ополченцев достигла 30 тысяч бойцов кадровой армии, оснащенной самым современным вооружением. 14 декабря 1992 года тогдашний замминистра внутренних дел России Анатолий Куликов заявляет: если в Осетии оружие у гвардии народного ополчения узаконено, то на другой стороне картина иная. Российский вице-премьер Фижа после телефонного разговора с Павлом Грачевым и Егором Гайдаром отдает распоряжение раздать осетинским ополченцам 642 единицы стрелкового оружия, автоматы, пулеметы, гранатометы и боеприпасы к ним. Кроме того, осетинам в срочном порядке передаются 18 боевых машин пехоты. Экипажи машин укомплектованы российскими военными. Таким образом, жители ингушских сел увидят, что их дома взрывают русские танки. И танкисты тоже русские ребята. 2 ноября 1992 года части российской армии совместно с незаконными вооруженными формированиями осетин начали военную операцию по уничтожению ингушских сел в пригородном районе и депортации жителей.